Школьный ансамбль до ми. До ми солька. Вступление. И вновь на улице весна, и невозможно не влюбиться, и если рухнет с неба птица, то сдохла от любви она. Годы улетают по минутке. Вот уже и мне 16 лет. Улетели с юга гуси утки. Годы не вернешь, их больше нет. Я не знаю, что со мной случилось. Я не знаю, как и от чего. Я, наверное, кажется, влюбилась. Но пока не знаю я, кого. Я сижу за партой и не знаю, что так может сердце волновать. А учитель строк не понимает, что нас может от уроков отвлекать. Стоит березонька в лесу, шумит листва ее слегка, а птицы вьют гнезда на ней, и дятел долбит дырку, чтоб червячка поймать. Прошло 7 лет, 7 лет жила береза без забот, без боли. Потом случилось вот что. Зимой, февральским днем холодным, христианину нужно было дров. Христианин взял топор точеный, пилу и спички для костра, сел на телегу и поехал рубить деревья на дрова. Приехал в лес, взмахнул топорик, сверкнула над березой сталь. И все окончилось на этом. Не долбит дятел уж дупло. Я приезжал к тебе на мотоцикле. Не к Ленке приезжал я, а к тебе. Я думал, лучше нет тебя на свете. Ты думал, главное в моей судьбе. Но ты ушла с другим, и я уехал. Ленку прокатить поехал я. Ты пошла и засмеялась, он уехал. Надо мной смеялась ты, любовь моя. Но прощай, я больше не приеду. Больше не увидимся с тобой. До конца теперь уже все понял. Ухожу дружить теперь с другой. Давай, Жорик.
дело свое отлюбила. Скоро в школу, а я не хочу. Все, что знала за лето, забыла. Спой мне, мама, а я помолчу. Было время, во мне все горело и потухло от ветерка. Я любовью такой заболела, от нее нет лекарства пока. И не будет того, что было, и не будет веселой воды. Отгуляла свое, отлюбила, и размыты любовью следы. Давайте уже! Школьный ансамбль до ми соль ка поздравляет нашу школу с окончанием учебного года. Ура! Каникулы!